Стальная банная печка, толщина стали от 6 до 8 мм. Вот такая большая, огромная каминная дверца. И в комплекте у нее идет вот такая рамка. То есть мы ставим рамку по периметру и закрываем наш проход, который у нас идет вовнутрь бани. Толщина стали идет от 6 до 8 мм. То есть мощнейшая печь весом 130 кг. У нее есть как закрытая каменка, так и открытая каменка.